Существование команд на кораблях в Арктике имеет богатую и легендарную историю, сформированную суровыми условиями, оторванностью от мира и неугасающим стремлением к открытиям, коммерции и добыче ресурсов. Хроника деятельности экипажей в этой безжалостной среде отмечена невероятной стойкостью, находчивостью и постоянной борьбой с самыми грозными вызовами природы. Ранние экспедиции с XVI по XVIII век. Пионерские команды, отправившиеся в Арктику, в основном состояли из исследователей, ищущих мифический северо-западный проход, морской путь, соединяющий Атлантический и Тихий океаны. Экипажи этих экспедиций, такие как те, которыми руководили Джон Франклин или Вильям Баренц, столкнулись с невообразимыми трудностями. Суда были деревянными, часто не приспособленными к ледяным водам и лишенными технологий для навигации или выживания в таких экстремальных условиях. Жизнь этих первых команд была жестокой. Они сталкивались с холодом и изоляцией. Не имея возможности связаться с внешним миром, экипажи должны были полностью полагаться на свои запасы и умения, чтобы выжить. Многие экспедиции заканчивались трагедией, когда целые команды пропадали во льдах или погибали от голода и холода. Китобойный промысел и торговые экспедиции, XIX век. К XIX столетию Арктика стала основным местом назначения для китобойных судов. Команды на этих кораблях охотились на китов ради их жира, который высоко ценился как горючее для ламп. Китобойные экспедиции часто длились несколько месяцев, и экипажи работали в условиях холода, чтобы обрабатывать китов на борту. Работа была изнурительной и опасной. Экипажам приходилось постоянно иметь дело с угрозой того, что их корабли будут раздавлены льдинами, и с физическими требованиями охоты и переработки китов в такой холодной среде. Несмотря на риски, китобойный промысел был прибыльным делом, и многих моряков привлекала возможность финансового вознаграждения, даже если сама работа была тяжелой, а условия – опасными. Научные исследования и полярные экспедиции. Конец XIX – начало XX века. Этот период характеризовался всплеском научных экспедиций в полярные регионы, команды которых сопровождали таких исследователей, как Фритьёф Нансен, Руаль Амундсен и Роберт Пири. Целью этих экспедиций было картографирование Арктики, изучение ее климата и достижение Северного полюса. Команды этих экспедиций часто состояли из опытных моряков, ученых, а иногда и искателей приключений. Они выдерживали длительные периоды изоляции, экстремального холода и психологического стресса от оторванности от цивилизации. Экспедиции требовали тщательного планирования, а команды должны были быть самодостаточными и готовыми к любым неожиданностям. Выживание часто зависело от их способности адаптироваться к окружающей среде, включая обучение у коренных народов тому, как путешествовать и жить в таком суровом климате. Разведка ресурсов и эпоха Холодной войны, середина XX века. Открытие запасов нефти и газа в Арктике в середине XX века привело к росту коммерческого интереса к региону. Экипажи этих экспедиций работали на сейсмических судах, буровых установках и ледоколах, часто в самых отдаленных и сложных условиях на Земле. Во время Холодной войны Арктика также стала стратегическим районом как для Соединенных Штатов, так и для Советского Союза. Экипажи военных судов, включая атомные подводные лодки и ледоколы, работали в Арктике, проводя наблюдения, научные исследования и поддерживая присутствие в регионе. Существование члена экипажа в этот период характеризовалось длительными командировками, экстремальным холодом и постоянной необходимостью бдительности. Технический прогресс повысил безопасность и комфорт арктических операций, но окружающая среда оставалась суровой. Экипажи должны были быть высококвалифицированными, иметь специальную подготовку по ледовой навигации, методам выживания и эксплуатации сложного оборудования при отрицательных температурах.
Современные операции, 21 век. Сегодня Арктика является центром научных исследований, сосредоточенных на изменении климата, а экипажи на исследовательских судах изучают таяние льдов и его глобальное влияние. Кроме того, таяние льдов открыло новые судоходные пути, что привело в Арктику больше коммерческих судов, чем когда-либо прежде. Несмотря на экологические проблемы, Арктика продолжает привлекать разведку ресурсов. При этом экипажи работают на современных ледоколах, морских платформах и судах снабжения. Эти команды часто хорошо обучены и оснащены новейшими технологиями для работы в экстремальных условиях. Современные команды пользуются преимуществами достижений в области технологий и безопасности, но вызовы работы в Арктике остаются значительными. Экипажи должны справляться с экстремальным холодом, риском накопления льда и психологическим стрессом изоляции. Однако современные системы связи, лучшие условия проживания и улучшенная подготовка сделали жизнь на арктических судах более управляемой по сравнению с предыдущими эпохами. История деятельности экипажей в Северном Ледовитом океане является свидетельством человеческой выносливости и адаптивности. От первых исследователей, сражавшихся со стихией на деревянных судах, до современных команд, управляющих передовыми ледоколами и исследовательскими судами, жизнь в Арктике всегда была серьезным испытанием. Несмотря на технический прогресс, основные опасности экстремального холода, изоляции и непредсказуемости льда остаются. Сегодняшние экипажи продолжают нести наследие тех, кто был до них, раздвигая границы возможного в одной из самых враждебных сред на Земле –